4 года напряженной учебы, а для кого-то и 5 лет нарядов, построений и строевой подготовки позади. У офицеров, как и положено выпускникам, начались каникулы. Отпуск, который большинство из них проведет в сборах и переезде на новое место службы. Так что сегодня один из немногих дней, когда защитники Родины могут выдохнуть и позволить себе немножко расслабиться, станцевать лезгинку и послушать любимых национальных исполнителей. Тем более, что многие из ребят еще не скоро вернутся на родину. В зале почти вся будущая и нынешняя военная элита Ингушетии. И пусть размеры и количество звезд на погонах у всех приглашенных разные, но, пожалуй, только здесь и сегодня можно ненадолго забыть о субординации и выступление старшего по званию слушать сидя. Я, как офицер, как военный комиссар, горд вами и надеюсь, что ваши фамилии будут всегда сопутствовать, приходить именно в военный комиссариат благодарственные письма, отзывы о вашей службе. Далее собравшимся зачитали приветственный адрес в Рио главы Ингушетии. Отрадно, что в российской армии среди тех, кто верно служит своей родине, кто готов в любую минуту встать на защиту интересов страны, становится все больше представителей нашей республики. Сотни наших ребят ежегодно поступают на военную службу по контракту и достойно представляют нашу республику. Количество поступающих в военные училища растет из года в год. Защита Отечества была и остается священным долгом каждого из нас. Армия учит собранности, достижению поставленных целей, умению не пасовать перед жизненными трудностями. Для тех, кто находится сегодня в этом зале, это не просто воинский долг, это призвание, жизненный путь. Пойти по стопам знаменитых земляков и зарекомендовать себя на военном поприще настоящим патриотом и профессионалом. Задача, которая стоит перед молодыми людьми. Ради нее Руслан Гагиев и выбрал погоны. Выпускник Рязанского высшего военно-десантного училища имени Маргелова. Готовится к службе по распределению. Задачу офицер себе уже поставил – вернуться на родину уже в звании генерала. Самое сложное было это привыкнуть к распорядку дня, к режиму, так как когда ты дома, тебя не заставляют просыпаться там в 6:00, бежать на зарядку. Ну, далее прием пищи, вот это все, надо придерживаться всего распорядка дня и необходимо быть дисциплинированным. Число наших земляков, которые обучаются в военных заведениях страны, с каждым годом только растет. В зале воспитанники вузов Минобороны, которые готовят кадры для МВД, ФСБ, Росгвардии, МЧС. Среди новоиспеченных офицеров немало и потомственных военных. Отец майор и братья старшие лейтенанты. В такой семье и думать не пришлось над будущей профессией, рассказывает Усман Загиев. Молодой офицер, выпускник Новосибирского военного института имени генерала армии Яковлева. Новосибирский военный институт – это один из лучших институтов среди Росгвардии. Туда поступить не очень легко, могу сказать, даже наших земляков там где-то 4 или 5 всего лишь. Находится тоже в престижном городе Новосибирск. По распределению я попал в Приволжский округ пока по распределению и в Нижний Новгород, а там уже будет распределение, как получится. Если многие из присутствующих ребят только начинают свою военную карьеру, то подполковник Казбек Цычоев получает очередное высшее военное образование. На этот раз в Общевойсковой академии вооруженных сил имени Фрунзе. В 2017 году курс учебы предусматривает обучение, двухгодичный курс обучения на очной форме, где я как военнослужащий Росгвардии, у нас там факультет есть свой Росгвардии, Академия вооруженных сил, у нас факультет Росгвардии, и нас обучают там 7 дисциплинам. Хотелось бы сказать, что данные вузы окончили наш первый глава республики, генерал Лаушев, также окончил ее генерал-лейтенант Евкуров, окончил данное учебное заведение. И вот мы продолжаем их путь, пытаемся продолжить, показывать свои знания, умения, чтобы не отставать от них и
Все преподаватели, кто там находились, помнят генерала Евкурова и помнят генерала Аушева. Их преподаватели до сих пор там преподают. Самый приятный момент встречи. Отличившихся в учебе офицеров награждают грамотами в Рио главы республики. Завершают встречи традиционное памятное фото. Амина Бокова, Юсуп Гелисханов, Магомед Даскиев, Султан Булгучев. Новости 24.